Слышь, как ого-го. Уже не падаю с ног. Не хочешь меня бы? Супчик сделал супер классный. А я не хочу. А я не хочу. Yeah. Куда? <Putain>

Надо было долго объяснять, что родителям, что ты не виноват. Вот объясни, что вы правы. А придет ее доченька, начнет плакать, зачем вы убили мою маму. Понимаешь? А как ты объяснишь ее, что мама ее убежала, на через но так, что так это нельзя было бежать. Понимаешь? Вот это такая жизнь. Она не проста, она сложная. Всегда надо быть внимательной, аккуратной. Она не, она не права, конечно. Там нам зеленый, мы ехали. Так мы не виноваты, так доказать же надо. Ее же дети не видели, как мы не видели. Ее родители не видели, ее муж не видел. А мне будут думать, что виноваты муж. И ты можешь доказывать. Сейчас я покажу на видео. Я, у нас видео есть, понимаешь, мы сможем посмотреть.